Добрый вечер, я Анна Кушнирук, и эта программа «Заденет вас за живое». Сегодня к нам за помощью обратилась звезда шоу «Мастер-шеф» Алла Ковальчук. Она просит наладить их с мужем отношения, ведь в последнее время они постоянно ссорятся из-за храпа. Алла сегодня у нас в студии, встречайте. Анечка, большое спасибо, что ты откликнулась на мою просьбу. В последнее время это уже раздражает настолько, что это невозможно просто. Муж мой спит, храп громкий, но стало доходить до того, что, смотри, раз, локтем, опять. Я ему говорю: Саш, вот ты храпишь, а он: я не храплю. На чем мне говоришь, что Алла, ты за собой смотри, ты тоже храпишь. Я же не храплю так, как он храпит, понимаешь? Вот это вот меня обижает. То есть насколько громко он храпит? Я говорю: Саша, крыша снимается. Снимается крыша, держите крышу. Сяду на кровать, думаю, это же надо так вот музицировать. Но он музыкальную школу закончил, наверное, поэтому так он и храпит. Но если муж храпит, ты же не высыпаешься. Ну что это за жизнь, а? Что это за жизнь такая? В своем доме негде лечь, честно. А он: ты спать не хочешь. Я же беру одеяло и ухожу в другую комнату, закрываю двери. И вот это вот дерготня туда-сюда, у меня нету сна. И я встаю утром, знаешь, такая как будто... Разбитая. Просто, да. Твой муж Александр сегодня вместе с тобой в суде. Алла жалуется, что не высыпается постоянно из-за того, что вы храпите, правда? По ее словам, так, ну, вроде бы как и правда, но я не полностью согласен. Ну вы же себя не слышите, когда храпите? Нет, я себя не слышу. И Аллочка же себя не слышит. А что значит Аллочка себя не слышит? Года полтора назад начала Аллочке говорить. Говорю: Аллочка, ты что же подхрапываешь? Вот нет, вот я не верю. Девочки не храпят, вы же знаете, да? Тем более хорошая. Ну, так же само получается, что и я себя не слышу. Меня То есть, слышишь? да, я тебя слышу, когда ты первая засыпаешь. А как узнали вообще, что Алла храпит первый раз? Ну, Звук какой-то был. Я спала, ты нет, да? Да, вот ты спала, а я нет. Ага. Ну и как я храпела, ну покажи. Ну, немножко так Как? подхрапывала. ну, Уже покажите. показатель. Ну, конечно, покажите. Покажи, как ты храпишь. Ну, погромче. А так, ну, заряди, давайте. давай. Ну, так. Слушай, ты со мной спишь вообще? Я тебе поверю, что я подхрапываю чуть-чуть, по-женски. Вы с этим как-то боретесь? Я его била, я его пинала. Ну да, так немножко потолкаю ее в бочок, перевернулась на бок. Знаете ли вы, что, переворачивая ночью свою вторую половинку, вы, возможно, спасаете ему жизнь? Обязательно дождитесь и узнаете, какая смертельная опасность может скрываться за храпом. Алусь, ну ты вообще веришь, что от этой проблемы можно избавиться? Я жду от тебя Касается помощи. каждого, Да, правда? да. Алуся, давайте вместе разберемся, что же такое храп. Насколько эта проблема распространенная? По статистиці кожен п'ятий житель планети нашої має таку патологію. А насправді 10% розлучень причиною є тільки через те, що один хтось з пари храпить. Треть пациентов приезжают почти холостыми или на стадии развода. Или жена приезжает: можно решить храп? Я остаюсь. Если нет, я вещи уже маме отнесла. То есть возвращаемся домой уже отдельно. Как храп может стать причиной мигрени, пневмонии и даже инсульта? И как обезопасить себя от этого? Не пропустите советы наших экспертов. Мы решили выяснить, что знают люди о храпе, как он появляется, несет ли он какую-то опасность, и для этого мы провели небольшой опрос. Давайте посмотрим. Когда человек сильно устает, то отдыхает, а храпит. Храп – это когда человек, у него пережало каналы в носу. Это плохое состояние души. Скажите, бабушка ваша храпит? Нет. Точно? Ну, когда-то храпела. Мама храпит? Да, я не. Софийка не храпит. Ну, это, наверное, болезнь, которую надо лечить, но мы не знаем, как с ней бороться. Ну, это нарушено, значит, в носоглотке какие-то каналы. Это когда человек неправильно дышит, у него там какой-то остаток где-то там внутри. Храп – это небольшое нарушение в организме. Ну, мені не дуже хочеться про нього щось зняти. Ну, а що це змінить? Получается, что почти никто из людей не осознает, что храп может быть серьезной проблемой, и уж тем более не знает, из-за чего он проявляется. А я предлагаю узнать это прямо сейчас. Пойдемте. Это макет человека, который спит на спине. Це розріз голови. Ми можемо побачити порожнину носа, рота, язик, гортань і вхід вже в трахею.
Отут схематично м'яке піднебіння, і отут язичок. Кожен з нас може відкрити рот і на м'якому піднебінні побачити таку невеличку штучку, уволя вона називається по медичній термінології, а так в народі ми її називаємо язичок. Что происходит, когда храпа нет? При закритий рот вдих робиться носом, повітрячко потрапляє через ніс в носоглотку, гортань, далі в трахею. І звуку при цьому немає жодного. Так. При каких условиях происходит храп? Коли вже є нюанси, наприклад, запального характеру чи алергічного, м'яке піднебіння і язичок стають чуть-чуть більші. Завжди запалення характеризується кількома ознаками. Одна з них – це збільшення в об'єму слизової піднебінням і язичка. Відбувається набряк, і ми бачимо отут, скільки було просвіту для проходу повітря, який значно зменшився. І, відповідно, відбувається вже звук храпу. Почему может опухать язычок, мягкое небо? Перше – це запальні процеси в організмі. Це може бути нежить, от виділення з носа є. І це завжди супроводжується утрудненням носового дихання через те, що набрякає слизова. М'яке піднебіння і язичок в першу чергу. За рахунок вібрації подовженого язичка і збільшеного м'якого піднебіння у нас механічно утворюється звук. Этот отекший язычок буквально мешает прохождению воздуха. Так, Какая вторая причина возникновения храпа? це надлишок маси тіла. Жирова клітковина розповсюджується не тільки на животі, але і на шиї. Це жирова клітковина. Ми збільшуємо жирову клітковину шиї. І бачите, наскільки сильно зменшується просвіт. Да. То есть в этот момент, когда мы вдыхаем, храп возникает из-за того, что просвет сужается в горле. Звужує. И третья причина возникновения храпа. Це є подовження цього язичка. Коли він втрачає свій тонус, язичок опускається і різко звужується просвіт для проходження кисню. От чего происходит обвисание язычка? Це люди похилого віку, в яких м'язи вже не є такі добре розвинуті, як молодого віку, і опускається м'яке піднебіння і язичок разом з ним. И когда в этот момент мы спим, он точно так же перекрывает горло и возникает храп. Його вібрація, його навіть попадання в носоглотку може створювати храп. То есть, получается, мы его можем буквально втянуть в носоглотку. Абсолютно. Вы ходите в спортзал, чтобы держать мышцы в тонусе. Точно так же вы можете натренировать язычок, чтобы предотвратить храп. Не пропустите советы нашего звездного эксперта Алены Гребенюк. Елена, спасибо. Тренировать мышцы можно и нужно, потому что храп – это не только плохой сон вашей второй половины. Он бывает по-настоящему вреден. Что за опасности скрывает за собой храп, мы узнаем прямо сейчас. Під час храпу тіло не отримує достатньої кількості кисню. Відбувається так звана гіпоксія. В першу чергу страждають серце та мозок. Починаються порушення ритму роботи серця і як наслідок трапляється інфаркт. Гіпоксія також провокує підвищення артеріального тиску. І може статися інсульт. Нестача кисню порушує обмін речовин, через що виникає гормональний дисбаланс. Це порушує дію інсуліну, гормону, що допомагає поставляти у клітини глюкозу, яка є джерелом енергії для нашого організму. Тож хропуни – перші у зоні ризику захворіти цукровим діабетом. А ще у чоловіків, що хроплять, частіше виникають проблеми з потенцією, саме через неправильну роботу гормонів. Храп може спровокувати навіть запалення легенів. В нашому носі існує ціла система захисних механізмів, що працюють як фільтр, який не тільки очищує повітря, а ще зволожує та прогріває його. А людина, що хропить, дихає переважно ротом. Через це бактерії не проходять фільтрацію та потрапляють до легень, тим самим провокуючи пневмонію. Та яка ще смертельна небезпека загрожує хропунам? Дивіться просто зараз. Я знаю, что существует еще одна опасность храпа, о которой мы не говорили. Апноэ – это остановка дыхания во сне. Каждая остановка дыхания во сне, которая длится более 10 секунд, приводит к значительному падению насыщения крови кислородом на 3%. Каждое снижение насыщения крови кислородом более чем на 3% приводит к микропробуждению мозга и нарушает структуру сна. Что происходит с организмом при апное? Мы подготовили сюжет об этом. Внимание на экран. Постійні перерви у постачанні кисню змушують людину щоразу прокидатися, як тільки вона глибоко засне. Тож хропуни дрімають, а не сплять нормально. Це порушує роботу мозку, змушуючи потім людину буквально спати на ходу. Апноe буває двох типів – обструктивне та центральне. При обструктивному апное тканини глотки повністю перекривають прохід повітря, і пацієнт тимчасово припиняє дихати. Під час центрального апное ми забуваємо, як дихати.
тому що нервові імпульси через певні неврологічні захворювання не проходять як слід, і команда про вдих з мозку до легенів не поступає або поступає із затримками. Часті зупинки дихання призводять до ураження життєво важливих органів – мозку та серця і можуть призвести до смерті. Як діагностувати апноe? Чи можливо вберегти себе від цього захворювання? І якими методами його лікувати? Не пропустіть поради наших експертів. Так к чему же может привести храп? Паузы по 30-40 секунд умножаем на 400-500 пауз в среднем. И получается 3-4 часа человек ночью не дышит. Так пациенты уходят в инфаркты, в инсульты и внезапную смерть. Храп приводит к гормональным нарушениям. Это приводит к набору лишнего веса. Нехватка тестостерона, нехватка соматотропного гормона, который отвечает за жировой обмен, за превращение жира в энергию. Все, что пациент лишнее съел, превращается в жир. А у организма нет механизма этот жир превратить в энергию. Идет неконтролируемый набор веса. И каждые 10% плюс веса – это плюс 50% тяжести синдрома обструктивного апноэ сна. И пациент, к сожалению, попадает в замкнутый порочный круг. То, что храп провоцирует набор веса, я уверена, для многих стало откровением. Апноэ, если его не лечить, в любом случае приведет к смерти. Боже, це таке страшне горе, коли людина хропе. Саша, извини мене. Ой, Боже. Находится ли в опасности жизнь наших героев Аллы и Саши, и нет ли у них синдрома апноэ? Для этого мы провели обследование с аналогической лаборатории. Внимание на экран. Аби зрозуміти, чи варто Олександру хвилюватися через своє хропіння, лікарі проводять унікальне обстеження. Мы будем, измерять рост и вес. Вес, пожалуйста, тихонечко, щоб ніхто не слышал, хорошо? Угу. Алла теж його проходить, адже Олександр стверджує, вона теж хропить. Слушай, какая кровать удобная. А далі на Аллу та Олександра чекає сон під контролем спеціальних приборів. Сейчас мы накладываем датчик на ноги. Если человек спит беспокойно, крутится, вертится, сразу видно. Эти датчики электроокулограмма. Это подвижность глаз мы смотрим во время сна. Боже, чего только не придется делать ради того, чтобы муж не храпел. Если есть изменения в головном мозге, мы на мониторе видим. Я представляю, если бы я спала такая красивая возле него, то он бы вообще не спал. И храпа не было бы, и ничего не было. У лабораторії сну Аллу та Олександра розвели по різних кімнатах, аби вони не заважали проходити обстеження одне одному. Ложимся. Телевизор сейчас мы вам включим. Робота лікарів протягом 8 годин буде полягати у тому, щоб слідкувати за тим, як Алла та Олександр дають хропака. Чи насправді подружжя хропить настільки голосно, як вони нарікають одне на одного? Як храп впливає на їхнє здоров'я? Та як за типом храпу зрозуміти, в чому його причина? Дивіться далі. Немного позже мы узнаем результаты обследования Аллы и Саши. Стоит ли им переживать за свое здоровье? И главное, как избавиться от храпа. Алла, Саша, во время вашего сна мы установили рядом с вашими кроватями шумомер. Это прибор, который замеряет уровень шума в децибелах. Децибелы – это единица измерения уровня громкости звука и, соответственно, вашего храпа. Норма шума от 20 до 50 дБ. Разрешимый шум в садиках, в офисах, для всех помещений, где находится человек. Мы увидели храпа Александра до уровня 70 дБ. Звук такой издает пылесос. О, я же говорила, он храпит очень громко. Алла была действительно права, что вы храпите. Есть проблема? Есть. Мы замерили ваш храп, и он составил 100 дБ. У Саши 70, у Алуси у вас 100. Я попрошу сейчас вывести в студию прибор, с которым можно сравнить звук храпа Аллочки. Фен, наверное. Ближе, теплее. Ну не томите уже, ближе, быстрее. Это перфоратор! Она также шумит. Она также нужна в семье. Не переживайте. Победила я. Давайте проверим, как работает дрель, с каким шумом.
Ну зато такой нежный, однотонный. Ну что там? 96. 103,4. А ты не верила. Я расстроенная, честно. Если бы я знала, что я так храплю, я бы не пришла сюда, честно. Ну, заметьте, Юрий Нестерович, что приятный такой, знаешь, не такой, что пылесос втянул какой-то там носок. А тут приятно. Аллочка, с этим можно побороться, поверьте. И сегодня мы расскажем, как с этим бороться. Более того, мы расскажем, как по типу храпа определить его причину. Ты пришла с проблемой с Сашей вредным. Оказывается, что все наоборот. Вот так в жизни бывает, не плюй в колодец. Спасибо большое, что все выяснилось, потому что я и дальше бы так бочку катила. Чтобы успокоить вас, Да. провокатором вашего храпа мог быть храп мужа. Есть синдром рикошета. Это когда храпун, например, мужчина, спит ночью, храпит, но на самом деле он не погружается в глубокий сон. При этом жена, которая находится рядышком, к сожалению, тоже страдает из-за этого храпуна. У нее тоже поверхностный сон. Это приводит к гормональным нарушениям, к набору лишнего веса, и возникает замкнутый круг. Храп порождает вес, вес порождает храп. Возникает проблема. Вы более эмоциональный человек, и вы отреагировали на его храп своим храпом. Он меня заразил Да. храпом. Да. Алла и Саша постоянно ссорятся из-за храпа, а вот наша следующая героиня боится, что из-за этой проблемы никогда не сможет создать семью. Встречайте, Лариса. Как давно храпите? Эта проблема меня мучает уже больше 10 лет. Как вы узнали, что храпите? Я как-то поехала к тете в гости вместе с двоюродной сестрой, и утром они просто с ужасом на меня смотрели, говорили, мы думали, ты не доживешь до утра, ты вначале как не дышишь, и начинается потом дикий храп, как будто ты как выныриваешь, и тебе не хватает воздуха, ты задыхаешься. Как храп влияет на личную жизнь? Ее нет. Я знакомлюсь, но я не остаюсь у мужчины. Мужчина хочет, чтобы я у него осталась. Я там придумаю разные предлоги, что мне там нужно домой срочно. Если я остаюсь, я пытаюсь как бы всю ночь не спать, но это как бы все равно не удается. Если чуть-чуть засыпаешь, ты начинаешь все равно храпеть. И утром мужчина смотрит и говорит, ты так храпела, иди быстрее домой, я тебя больше не хочу даже видеть. Вам кто-то говорил такое? Да, конечно. Мужчина, которого последнее я любила, он говорит, я дождался утра, чтобы тебя выставить за дверью. Это так больно, вы знаете, это просто, как разорвал сердце мне. Потому что я еще хочу создать семью, я хочу родить ребенка, а время уже поджимает. Мне так стыдно. Вы его любили? Да, и сейчас люблю. Не хочет отношений. Он сказал, ты не перестанешь никогда храпеть. У его мамы тоже есть храп. И сказали, врач его маме сказал, что он неизлечим. Просто. Вы поддерживаете отношения с этим мужчиной? Никак не общаетесь? Вы так вот держитесь, вы такая Я умница. пытаюсь. Я на людях улыбаюсь, никто не видит, как я плачу по вечерам. От храпа даже пытались избавиться. Доктор назначал лечение жидким азотом, то есть прижигал этот язычок с жидким азотом. Вымораживал, здесь. да? Да, правильно, да, вымораживал. Чуть-чуть помогало, но не до конца. Сама процедура, як проходить, це рідкий азот охолоджений. Спеціальним препаратом наводять на мигдалики чи язичок. І за рахунок це як замороження. Зменшується тканина, зменшується. Удалили мягкое небо во рту и язычок сам. То есть думали, что это из-за вибрации вот этого язычка. На эту операцию была надежда, она не помогла. Я не езжу в ночных поездах, я не езжу в санатории, потому что последний раз, когда я ездила в санаторий, соседка бегала и говорила, она так храпела, доктор, сделайте что-нибудь. Я готова была, я не знаю, провалиться под землю. Я комплексую очень сильно. И все говорят, ты симпатичная, почему ты одна? Все удивляются. А что я объясню? О чем мечтаете? О семье. И очень хочу ребенка. Очень. Прям серьезно. Просто доктора говорят, что когда есть апноэ сна, не хватает кислорода мне. И я боюсь, что кислорода не хватит ребенку. Если я забеременею, потеряю ребенка, это будет конец, просто конец. То есть для вас это вообще вопрос на самом деле жизни и смерти, Да, правда? да. У нас в зале присутствует девушка в положении, у которой такие же страхи, как и у вас. Здравствуйте. Добрий день. До вагітності я не хропіла. Після певного терміну я почала хропіти.
Я боюсь, можливо, це для мого здоров'я, для моєї дитини, чи наскільки це буде важко для неї потім. Очень много гормональных изменений происходит в женском организме во время беременности. Они часто провоцируют и отечность. Отеки тоже бывают разной степени тяжести, в том числе органов шеи. Аллергические реакции будут значительно более проявляться. Коли немає синдрому апної, є таке поняття, як реніт вагітних. В крові появляється велика кількість прогестерону, який зумовляє затримку рідини, і відбувається виражений набряк слизової в роті. Так само слизова першим, який реагує на будь-який алергічний подразник, це наша оця уволя, язичок. І це все теж може вам давати такий звук храпу. Але полегшити оцей реніт вагітних абсолютно можливо. Как это сделать? Промивати слизову оболонку розчинами, які допомагають зволожувати слизову, тому що судинозвужуючі краплі вагітним протипоказані. Оце захворювання пройде, коли рівень прогестерону в крові зменшиться, а він зменшиться тоді, коли народиться у вас гарне немовлятко здорове. У беременных апноэ приводит к преждевременным родам, выкидышам. Возникает высокое артериальное давление, которое вызвано храпом, приводит к снижению кислорода и гипоксии плода. Вот это является страшной проблемой для беременных. Беременные женщины должны пройти диагностику и определить, какой степени тяжести они испытывают храп. Если не нужна дополнительная какая-то терапия, можно подобрать и подушку грамотно, и матрас. А если есть отягощение, есть синдром обструкции апноэ, тогда есть смысл пойти в лечение серьезное и применение этой СИПАП-терапии. А в мене є знайома, у неї є дитина. Їй 1,5 річ, і вона сопить во сні. Як це для неї, для малих дітей? Плохо. Это могут быть и аденоиды увеличенные, либо миндалины увеличенные. То есть нужно пройти прежде всего консультацию грамотного лор-врача детского, понимать, нет ли у ребенка тоже аллергических реакций. Ксюша, спасибо. В чем причина храпа Ларисы и возможно ли вылечить женщине храп и все-таки наладить личную жизнь? Мы обследовали Ларису, и результаты анализов мы узнаем чуть-чуть позже. Для нашего следующего героя избавиться от храпа – вопрос жизни и смерти. Он водитель скорой помощи, и каждый день он рискует заснуть за рулем. Євген – водій швидкої допомоги. Щодня разом із колегами він рятує десятки людських життів. Та його власне життя постійно знаходиться у небезпеці. У меня есть страх задохнуться во сне. В сутки сплю, может, там, 4 часа, 3 максимум, за то, що я храплю. Працюючи цілу добу без сну, а Євген навіть не може нормально відпочити у час, коли немає викликів. Ну, на работе меня отправляют в прачечную спать, потому что я всем мешаю. Здесь вот это у нас прачечная, вон стиральная машинка, а вот это оборудованное место, где мне сделали індивідуально спать. Через постійну втому Євген вже не раз наражав на небезпеку не тільки себе, а й колег та пацієнтів. Ну, считайте, сутки за рулем, не спавши, засынал за рулем. То есть я очнулся на встречной полосе. Это меня сильно испугало. И я связываю это, естественно, с храпом, потому что я не могу отдохнуть никак, выспаться не могу. Я все время уставший. Цей випадок став для Євгена останньою краплею. А він зрозумів, треба негайно позбутися хропіння. Тож сьогодні чоловік звернувся по допомогу на наш проект. Хочу результат от вашей программы. Готов на все. То есть надо, чтобы сделали, чтобы я не храпел. Тож в чому причина хропіння Євгена? І як саме побороти його проблему? Евгений сегодня у нас в студии. Евгений, то, что мы видели в сюжете, просто шокирует. Сколько вам вообще удается поспать? Часа 4. Я нормально засынаю в 3 и просынаюсь в 7. Я не сплю, ворочаюсь, кручусь, в туалет хожу. Жена в основном будет, потому что боится... Бывала остановка дыхания. Вот вдохнул и все, и захлинался. Там просынался, сидя, опять засынал, сидя уже. С утра вставал, головные боли, позвоночник болит, усталость, не могу работать. Жена с детьми спят в отдельной комнате, мешаем друг другу. Как давно жена в другой комнате спит? 1,5 года точно, не отдыхаем нигде. Жена раз в 3 месяца на неделю с детьми уезжает, потому что я надоедаю детям. Даже 3-летняя дочь говорит: папа, я просынаюсь, потому что ты храпишь. Жена как-то терпела, а это уже намекает, может, давай я там у мамы поживу, сказала. Да, давай будем отдельно, потом увидим.
Может, когда вылечишься, вместе не получается. Мне это сильно больно. Любите Может, жену? Конечно. Не Жена хотите ее? любит. Ну, два ребенка, не хочу ребят не терять. Боитесь этого? Конечно. Жень, вы знаете, когда вы начали храпеть? Это началось с 2010 года. Причину храпа, получается, так и не установили. Евгений прошел обследование. Чуть позже мы расскажем, в чем именно кроется причина храпа и апноэ у Евгения. Это звучит удивительно, но понять, какова же причина, можно по самому храпу. Мы провели эксперимент, чтобы рассказать, как по типу храпа определить его причину. Наш эксперт Елена отправилась в путешествие в плацкартном вагоне, чтобы услышать причину храпа украинцев. Знімальна група «Заживе» разом із лікарем-отоларингологом Оленою Комар вирушила на справжнє нічне полювання плацкартним вагоном потягу. Таких людей оркестрів насправді цілий вагон. Прислухайтеся, хропить цей чоловік. Дуже голосно, переривчасто. Послухайте, можливо, хтось з ваших родичів або знайомих робить власне так. Наступну любительку нічних серенад ми теж знайшли неподалік. Оце він, такий храп. І, так би мовити, прихрюкування. Чуєте його? Запам'ятайте. І наступного співця теж виявити було легко. Це один з найнебезпечніших храпів, насправді, які існують. Терміново цього чоловіка нам потрібно повернути на бочок. Мужчина, повертаємося на бочок. Мужчина, повертаємося на бочок. Все окей, все добре, повертаємося на бочок. Что такое? Хуй это. Ну, ночь на улице. Что такое? Ми за вас. Ми допомагаємо вам, повертаємося на Это бочок. поспать вот. На бычок. Поверни на бычок. Тут Гарних снів вам. Це, до речі, в чому полягає небезпека і яким чином ми рятуємо життя, повертаючи людину на бочок, я розкажу пізніше. Поки наш експерт рятувала життя хропунам, хтось цілу ніч не стуляв через них очей. Целую ночь практически не спала. Только начинаешь засыпать, раздается этот жуткий звук. Соответственно, просыпаешься. Зранку Олена зустріла біля вагона усіх, хто давав хропака вночі. Доброго ранку. ну, я храплю, все время храплю. Хтось щось пробували робити, якось боротися з цим Не, храпом? ничего, а как с ним бороться? С храпом нельзя бороться. Ага, от так більшість людей думає, що не можна, насправді можна, якщо встановити його причину. Ви сьогодні вночі попали в проект «Заживе». Чули про таке медичне ток-шоу, напевно? Ух ты. Прикольно. Кожному з вас вручаю скерування на обстеження. Будемо знати причину вашого храпу, по типу його, і будемо розповідати вам, як з ним боротися. Прийдете? Конечно, обязательно. Тоді до зустрічі в студії. А знаете ли вы, что можете долгие годы не знать о проблемах с миндалинами и даже не испытывать никаких болезненных ощущений? Именно ваш храп покажет, что у вас есть воспаление. Давайте познакомимся с участниками этого эксперимента. Добрый день, Здравствуйте. меня зовут Наталья. Вам кто-то говорил, что вы храпите? Да муж иногда говорил, но я ему не верила. Мы сегодня разберемся, в чем же причина вашего храпа. А пока предлагаю познакомиться со следующим участником. Здравствуйте, меня Виктор зовут. Вы знали, что вы храпите? Я делал всегда замечание жене, что она храпит. Она мне отвечала, что ты сам храпишь. Вы переживаете по поводу храпа своего? Нет, я не переживал, но вот когда услышал то, что рассказывают, то, конечно, заволновался. Здравствуйте, как вас зовут? Добрый день. Меня зовут Александр. Вы симпатично храпите, я вам должна сказать. Вот первый раз честно слышу, что я храплю. У нас есть запись храпа каждого из наших 3 участников эксперимента. Давайте послушаем вместе, чтобы понять причину храпа каждого из вас. Внимание, звук. Это, наверное, Саша. Нет, а может быть Наташа. Это звук храпа Наташи. О, видишь, красивенько. Это не дрель. Елен, о какой проблеме может говорить такой звук? Бо такі можна проасоціювати з хрюканням. Люди, які храплять з от таким звуком, в них є порушення носового дихання. Найчастішою проблемою порушення носового дихання є викривлена переділка носа. В носі в нас є пластинка, яка розділяє на ліву і праву половину носа. І не завжди вона є рівною. Людина не може дихати носом, привідкриває рот, ротом дихаючи, утворюючи такі звуки.
Из-за чего может произойти искривление перегородки? Всі впевнені, що тільки викривлення переділки носа може бути через травму. Так, через травму однозначно воно може бути, але можливо ще такий варіант. Переділка носа складається з двох структур – з хрящової і кісткової. І дуже часто буває, що з дитинства, розвиваючись, от ніс розвивається, хрящова частина росте швидше, ніж кісткова. Вона росте, і от в неї нема місця і починається викривлення. Можуть люди жити все життя і не знати про те, що в них викривлена переділка носа. Как же понять, она ровная или искривленная? Можна взяти вказівний палець, крили носа, притиснути щільно до переділки і намагатись вдихнути на весь вдих протилежною половиною носа. При тому, коли в нас крило носа протилежної сторони щільно прилягає до переділки, це означає, що елементи викривлення можуть бути. І потрібно відвідати лора. Итак, давайте попробуем провести этот эксперимент прямо здесь, сейчас в студии. Указательные пальцы, крылья вашего носа. Закрывайте, прижимайте. Вдох. Так, с другой стороны. У кого прилипло? Левой вообще не дышит. Да? А Лусечка? Есть, да? А у кого в зале? Рук много достаточно. То есть действительно это распространенная проблема. Більшість людей не знає, що в них от є така ситуація. Наташенька, а у вас, скажите-ка, тоже, да, вы поднимали руку? Ну, перед тим, як я хочу сказати, що Наталю ми обстежили, а в неї дійсно виставлений діагноз викривлення переділки носа. І боротись з цим можна однозначно тільки хірургічно. Операція називається септопластика. Так. Або, іншими словами, підслизова резекція переділки носа. А якщо викривлена носова перегородка заважає диханню, лікарі рекомендують операцію по її виправленню – ендоскопічну септопластику. Така операція вважається пластичною, а при її виконанні не роблять розрізів на обличчі пацієнта. Її тривалість від 30 хвилин до 1 години і може бути проведена як під загальним, так і місцевим наркозом. Для випадків, коли викривлення перегородки незначне, проблема вирішується за допомогою видалення її виступаючих фрагментів. Коли ж перегородка значно викривлена, лікарі тимчасово видаляють носовий хрящ, моделюють, тобто випрямляють його, і знову ставлять у ніс. Після септопластики форма носу не змінюється. За 24 години пацієнта відпускають зі стаціонару додому. Вот такая операция поможет вам, Наталья, избавиться от храпа. А теперь предлагаю послушать еще одну запись храпа. Это храп Александра. Что же скрывается за этим грозным рыком? Такий рик є сигналом про запалення мигдалин, тонзиліти, хронічні, гострі. Дають такі звуки при сні. Олександра також ми обстежили, в нього піднебінні мигдалики значно збільшені. Ну, в детстве я болел ангиной, но на данный момент меня сейчас ангина не беспокоит. Я думаю, что мне надо будет удалять гланды. Но у меня уже, как говорится, возраст, и я боюсь их удалять. Сколько вам лет? Мне 33 года. Це не найпізніший вік, коли видаляють мигдалик. Інколи видаляють і в 35, і в 45, і в 55. Из-за чего воспаляются миндалины? Найчастіше захворювання ангіна, як виглядає тоді піднебінний мигдалик, він вкритий нальотами, висока температура і виражений біль при ковтанні. Це гострий процес. Але є так звані ще хронічні процеси, коли от нальотів на мигдаликах немає, коли болю при ковтанні немає, але в крові так званий бета-гемолітичний стрептокок групи А. Він небезпечний не тільки тим, що хронічне вогнище інфекції в роті, а тим, що може уражати такі органи, як мішені, так звані, як серце, нирки, щитовидна залоза, суглоби. Олег, как проблемы с миндалинами могут повлиять на наше сердце? Самое страшное осложнение – это влияние на сердце, а именно развитие ревматизма, которое, в свою очередь, ведет к поражению клапанного аппарата. Чем это опасно? Это отеки легких, это остановки сердечной деятельности. У людей, которые страдают ангинами, на это нужно обращать внимание. Спасибо, Олег. Непролікованою антибіотикотерапією ангіна, гострий тонзиліт, може закінчитись летально в результаті. Если не операция, то как еще можно излечить миндалины? Якщо ми хворого дообстежили і виявили, що підозра на ревматизм виключена, тоді можна медикаментозно промивати, проводити фізпроцедури. Спасибо. Сейчас предлагаю послушать еще один тип храпа.
Храп, який ми щойно прослухали, це і найнебезпечніший. Це синдром короткочасного апної. Виктор, переживаете? Переживаю. По каким признакам можно понять, что у человека может быть апноэ? І голосний храп, храп наростає, тут різко зупинка і тишина, ідеальна тишина. Оцієї ідеальної тишини ми повинні боятися. Віктор теж мав можливість обстежитись, і в нього встановлено синдром апної. Виктор, мне очень жаль слышать, что вы столкнулись с этим. Сегодня мы расскажем о том, как можно справиться с этим явлением. Всю ночь бегаете в туалет? А вы уверены, что проблема в вашем мочевом пузыре? Как храп провоцирует частое мочеиспускание? Не пропустите. Алена упомянула о том, что храп может возникать вследствие того, что воздух пересушен. Как можно увлажнить помещение? Розставити будь-який посуд з водою. Тобто, щоб було не одна там чаша з водою, а 2-3. Звичайно, є дуже багато різних таких зволожувачів автоматичних. І дуже добре щодня промивати ніс сольовим розчином, щоб додатково допомогти носу очищати повітря і зволожувати його. Елена, вы говорили нам об еще одной неожиданной причине, которая провоцирует храп. Ви будете здивовані, але заспокійливі краплі і седативні краплі також можуть викликати храп. Снотворные капли обычно провоцируют, усугубляют храп у пациентов, когда мозг перестает давать команду дышать. Механизм возникновения храпа при использовании снотворных заключается в следующем. Под влиянием снотворных средств мышцы гортани расслабляются и появляется храп. Я вижу, что в зале еще появились вопросы. Добрый вечер. Добрый вечер, здравствуйте. Меня зовут Антон, 2 года я не курю, и я перестал храпеть. У меня такой вопрос. Есть какая-то взаимосвязь между курением и храпом? Дело в том, что когда пациент курит, он вдыхает дым. Это приводит к химическому ожогу слизистых оболочек и хронический отек глоточных структур. И, естественно, глотка уменьшается в размерах за счет отека, и появляется храп. Если пациент бросит курить, у него храп исчезнет. Певне, що важливо сказати, що в процесі нашого життя за добу з носа по носоглотці посікає приблизно 750 до 1000 мл слизу. Коли ми куримо, кількість цього слизу збільшується. Це літр. Так, іншими словами. Коли людина засинає, слиз все одно продукується і він є. І частина механічно підсвідомо ковтає, а частина все одно підсихає, залишається, зменшує просвіт для повітря і виникає от такий храп. Аллочка, у тебя вопрос. Да. Скажите, как же быть с храпом, когда чуть-чуть перебрал? Или, вы меня поняли, да? Когда закончится действие алкоголя, вот и все. Не спать, не ложиться? Ложиться, никуда вы от этого не денетесь. Еще вопросы в зале? Здравствуйте. Я начал храпеть и очень часто начал бегать в туалет. С чем это связано? Так. Ночью в момент апноэ повышается давление, стресс, и организм ищет все механизмы, включает, чтобы выгнать лишнюю жидкость. И это является главной причиной побега пациента в туалет 4, 5, 10 раз. Первыми, кто посылал на нас пациентов, оказались урологи. Когда лечат по полгода побеги в туалет и мужчин, и женщин, на самом деле там первой причиной было апноэ. Оказывается, если 10 раз за ночь встаешь в туалет, дело совсем не в мочевом пузыре, а, например, в слабеющих с возрастом мышцах глотки. Как натренировать мягкое небо и язычок, если они потеряли свой тонус? Об этом нам расскажет наш звездный эксперт Алена Гребенюк. Мы начнем с губ. Складываем губки и попытаемся ими... О, вот замечательно! Это будет поцелуй. Называем упражнение «поцелуйчик». И пытаемся Все, вращать давайте делать тоже, не по стесняться, часовой повторять. стрелке и против часовой стрелки, да? Или тянемся вправо, влево, вверх, вниз. Есть второе замечательное упражнение – брюзжание. Показываю. Элементарно. Любимая песенка ваша утром. В лесу родилась елочка. Давайте все вместе попробуем «В лесу родилась елочка». Не слышу. Еще есть такое замечательное упражнение «Яблоко». Когда вы берете как будто бы яблоко, представляете, как вкусно. Вы кусаете... Ам. Ам. Вы кусаете так, что у вас натягивается все небо. И делаете это около 10 раз. Участвует всегда верхняя челюсть. Есть еще одно замечательное упражнение, называется цоканье.
когда мы укрепляем корень языка. Если вы делаете, вы чувствуете, как у вас мышцы напрягаются. А теперь ускоряем так, чтобы это было до 10. Замечательно. Спасибо большое, господа. Спасибо. Алена, это было просто феерично. Алена, когда вы гастролируете, вам встречаются попутчики, которые храпят? С моим коллегой мы вместе ездили на гастроли, он лежал на верхней полке и храпел. Когда он вылечил проблемы с носом, храп сам собой излечился. Мы решили провести собственные эксперименты и выяснить, какие из разрекламированных методов борьбы с храпом работают по-настоящему. Помогали нам в этом Алла и Саша. Внимание на экран. Оскільки щоночі ковальчуки, хроплячи, розливаються як солов'ї, кому як не їм випробовувати найпопулярніші засоби від хропіння. Так, рассказывай мне, что у нас здесь. Капа, спрей та пластир. Це все ми передали подружжю та попросили протягом 3 ночей вести відеощоденник, аби занотувати результати експерименту. Я бы хотела, чтобы одно из 3 средств помогло. Я удумала снимать все документально. Першим подружжя випробувало спрей від храпу. Горло поглубже. Оп, пшикнула 2 раза. Ну что, оно неприятное? Шикнул даже с запасом. Судячи з запису камер, що були встановлені у спальні Ковальчуків, доброю цю ніч назвати важко. Одеяло не стягивать, понял? И не храпеть. О! Начинается трель соловья. Не храпи! Спрей не спрацював. Далі Алла запропонувала чоловікові пластир проти хропіння. Вот есть такой вот пластырь. Нет, подожди, я все документирую, подожди. Вот пластырь, который сейчас я наклею своему мужу вот сюда на нос, и пусть он попробует только храпеть. Не бойся. Аккуратно. Аккуратно. Я вот так вот и прижимаю вот в этом месте. О, как тут и было. Все, оно должно тебе прижимать. Пошла Алла в другую комнату. Олександр, як і завжди, хропів до самого ранку. Можливо, в останню ніч експерименту подружжю пощастить більше. Снимаю последнее приспособление. Саша! Да. Иди сюда. Ну, садись. И что я для тебя приготовила? Это специальная капа. Ее нужно просто-напросто взять и зажать зубами. Это как в боксеров. Ты одеваешь и чувствуешь себя таким, знаешь, боксером. Ну, я же не боксер. Берешь и зажимаешь зубами и держишь его так. Дело в том, что от одного вида, что вроде Оно бы мягенькое. мне уже. Оно мягенько, не надо уже. Нехорошо. И это поможет тебе Девочка, спать. Дело в том, что посторонний предмет во рту я не переношу этого. Мне неприятно просто в рот засовывать. Честно тебе скажу. И ты же- Начинаются конники. Он при одном виде. А то, что я уже не могу спать 10 лет. Я уже боюсь тебя. Олександр спробував відкараскатися від пристрою. Але Аллу було вже не спинити. Тож Олександрові нічого не залишилося, як поставити на зуби капу. Можливо, сьогодні його дружина виспиться. Не, ну ты, пожалуйста, с энтузиазмом попробуй, Саш. Нажимай. А что такое? Мне как подворачивает сразу, я не могу. Ну, я так и знала, честно говоря. Також ми перевірили капу на інших добровольцях, і в жодного з них не вийшло заснути із цим приладом у роті. Ну, что я скажу, Сашенька, не все у нас получилось. Ты как храпел, ты так и храпишь. И ничего не поменялось. Тож чи є універсальний пристрій проти боротьби із хропінням? І як все ж таки подолати цю недугу? Дізнаємось разом. Залишайтесь з нами.
Совсем скоро мы узнаем, почему же храпят Алла и Саша. Обязательно дождитесь результатов их обследования. А прямо сейчас я хочу узнать о ваших эмоциях по поводу эксперимента. Вы не почувствовали эффекта? Вообще ничего. Да. Тому що ви боролись не з причиною, ви просто боролись з звуком. Есть ли хоть какая-то возможность избавиться от апноэ? На сегодняшний день самый эффективный метод – СИПАП-терапия. Но это такая серьезная конструкция. Юрий, расскажите, как работает эта маска? Подается поток воздуха, и глотка открывается. И человек спокойно спит. На вдохе, на выдохе спокойно спит. СИПАП дает возможность пациенту не храпеть и уйти в глубокие фазы сна. Не только убрать храп, а нормализовать сон. Методика заключается в следующем. Пациент дома спит по ночам с этим прибором. Состоит из компрессора, шланга и маски. Маска, которая одевается на лицо. Суть – герметично прилегающая маска, через которую подается поток воздуха, герметично прилегает, чтобы глотка открылась. Человек дышит через эту маску, выдыхает наружу и спокойно дышит. Задохнуться невозможно, и привыкания нет. То есть проходит определенное время, пациент выздоравливает, и можно уйти с маски. Получается, что человек, пока пользуется этой маской, может спать спокойно, не боясь задохнуться во сне. И в это же время решать проблему со здоровьем, из-за которой храп и появился. А у нас в студии как раз есть герой, который испробовал на себе эту СИПАП-терапию. Это Владимир. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, это на первый взгляд только кажется, что оно такое страшное, неудобное. Отлично высыпаешься. На самом деле. Как долго вы боролись с храпом? Появилась проблема, это хроническая усталость. Я не мог выспаться, не мог понять, в чем причина. Похрапывать начал лет, наверное, 7 назад. Лет 5 назад обратился, когда уже конкретно не вмоготу уже это все было. В 2010 году. Как вы думаете, из-за чего храп появился у вас? Перемена образа жизни, ну, скажем так, работа стала сидячей. Стал набирать потихонечку вес. И вот на протяжении 5 лет я спал с СИПАП-аппаратом. Одевается маска на ночь. Первое время небольшой дискомфорт. Утром может на переносице небольшие следы от маски оставаться. А впервые, когда вы обратились за терапией, вас обследовали? Было и обструктивное, было центральное. Центральное там, да. Давление 210, сахар, холестерин, лишний вес. Чем дальше, тем становилось хуже. Как вы чувствуете себя сейчас? Сейчас великолепно себя чувствую. Я как заново родился. Женя, вы прошли диагностику, у вас обнаружена проблема апноэ. Это означает, что ваше здоровье находится, увы, в опасности, и его необходимо поберечь. Лен, в чем причина храпа Евгения? У Евгения значительно повышенный вес. Ожирение, да, в вашем случае способствует и провоцирует храп. Каждый из нас слышал о том, что лишний вес провоцирует храп. Но мало кто догадывался, что ожирение – это одна из самых распространенных причин этой проблемы. И в случае Жени именно избыточная масса тела спровоцировала храп и апноэ. Женечка, вы пытались сбрасывать вес? Ну, пытался, но все равно не получалось. Я хочу познакомить вас, Евгений, с человеком, который год назад весил 200 килограмм. И так же, как и вы, мучился от апноэ. Финалист проекта «Зважені та щасливий» Сергей. Сергей сегодня в студии со своей любимой женой Натальей. Здравствуйте, рада видеть вас, вы выглядите прекрасно. Доброго дня. Как ваше преображение отразилось на состоянии здоровья? Повністю змінилося на 100%. При 200 кілограмах постійно було давлення високе, сидя спав, не міг лежа спати практично годину за ніч. Храп був сильний, але було не по 5-7 секунд перерива затримки дихання, було і по 30, і по 40 секунд. Вже на зважених і щасливих, то я жив з Арпадом, так він сказав, що він засікав на годиннику. І зараз практично є трошки храпа, але вже той храп іде не такий. Але то четверта частина, що як ти хрупів. А скільки кілограмів скинули? Я скинув 90 кілограм. Наташа, насколько сильно муж храпел? Літом так, що бувало, він теж днем засипав. Я вікна закривала в хаті, щоб сусіди не чули, як він хропе. А ви як спали? Він внизу, я з дитиною наверху. Він ночі прийде до нас, дитина просипається, ми не могли спати з ним рядом. Я з дитиною вже в другу кімнату. Как часто у Сергея во сне останавливалось дыхание? Одного разу просипаюся, слухаю, не хропе, не хропе. Я вниз стала, він тоді, як захропів. Думаю, слава Богу. Дуже страшно, бо вночі дуже переживала, що так, як врачі казали, не дай Бог,
не проснеться однієї миті. Наташенька, скажите, это правда, что Сергею давали 3 года жизни врачи? Мене постійно настраювали, що диви, він все, Наташа, готовся. Как менялся ваш храп с уходом веса? Я легше почав легше спати, так і повноцінно лежа. Зараз мені кажеться, що я вже літаю. Наташенька, вы уже можете с мужем в одной комнате спать? Все, діти можуть спати всі разом. Взагалі, взагалі не хропе зараз. Лише коли уставши. Сергей, посоветуйте, пожалуйста, что-то Евгению. Я що можу побажати? Я не лікар, я не спеціаліст у цих питаннях. Але те, що я пережив, лише одно, щоб похудати. А сейчас я хотела бы вернуться к истории Ларисы. Для того, чтобы ответить на вопрос, что с ней, мы провели обследование. Я бы хотела обратиться к нашему эксперту Елене, которая огласит результат этого обследования. Возможно, сейчас это всех очень удивит. Дело в том, что причина, которая вызывает у Ларисы храп, это изжога. У Ларисы много лет уже существует хронический гастрит. Есть несмыкание клапана в верхнем отделе желудка. И идет забрасывание кислотного содержимого желудка регулярно в пищевод. Называется рефлюкс-эзофагит. Когда вы засыпаете, у вас содержимое может подниматься вплоть до глотки. И может вызывать вот такие клокочущие, булькающие звуки. Да, так и бывает. Бывает жуга, просыпаешься от того, что чувствуешь, что как бы пища как бы стоит, когда вот заснул, вроде бы ничего, а просыпаешься от того, что как кислота какая-то. Да-да-да. Часто? Ну, довольно, да, часто бывает. Вы не связывали проблему с храпом? Нет, он до конца не пропадал. Оказывается, это связано напрямую. Вам нужно пойти к гастроэнтерологу и решать эту проблему. Сегодня мы узнали все о лечении храпа. И я предлагаю сейчас посмотреть сюжет, где мы подытожили все способы борьбы с этой проблемой. Тож, як позбутися хропіння? Воно може виникати через занадто сухе повітря в спальні. Через нього розбухає слизова носа і починається хропіння. Тож для початку необхідно зволожити повітря у вашій спальні, просто поставивши миску з чистою водою. Якщо це не допомогло, спробуйте змінити подушку. Саме через неї ви можете умощуватися так, що хропіння вам не уникнути, наприклад, із задертою назад головою. Не забудьте зважитися, адже якщо причиною вашого храпу стала зайва вага, необхідно змінити свій раціон та приділити увагу фізичним вправам. У випадку, коли хропіння провокує алкоголь, сигарети та снодійні препарати, потрібно виключити ці чинники. Якщо проблема виникла через викривлену носову переділку, єдиним порятунком стане хірургічна операція з її виправлення. Будь-які лор-патології, що провокують хропіння, вам допоможе діагностувати та вилікувати отоларинголог. Якщо ваш храп вже перетворився на смертельно небезпечне апноe, лікарі можуть запропонувати вам лікування за допомогою СІПАП-маски, що подає кисень у ваш організм під час сну. І головне, не намагайтеся позбутися самого звуку хропіння за допомогою розрекламованих приладів. Адже вилікуватись від храпу можна тільки встановивши його причину. Мы обследовали Аллу и Сашу перед тем, как они пришли в нашу студию. У меня для вас есть 2 новости. Хорошая – это то, что мы выяснили причину вашего храпа. Давайте узнаем причину храпа Александра. Виявили наступну лор-патологію – це викривлення переділки носа з порушенням носового дихання. Очень так просто все. Александр, как вам эта новость? Ну, скажем так, утешительная. В каком-то... Меньше, чем у меня, правда? Что касается Аллы, у нас есть еще и результаты ее обследования в сомнологической лаборатории. Алуся, у меня для тебя есть не самая приятная новость. Я попрошу Юрия прокомментировать. Зеленые столбики – это храп, причем очень сильный, мы об этом говорили. Перепады пульса и нарушение ритма, если взять на весь период ночи. Самое главное, у нее появятся эпизоды апноэ по 15-20 секунд. Алла, подтверждающая среднюю степень апноэ, а также гипопноэ на фоне храпа. А у Аллы апноэ из-за чего? Основная причина – это тоже лишний вес. Это просто бросила курить и набрала эти 5 килограмм. Я их сброшу, ничего Все, страшного. что Луся обещает, она делает. Сегодня мы узнали, что храп – это не повод для семейных ссор, а серьезная мотивация заняться собственным здоровьем. Берегите себя и будьте здоровы.